Давно не смотрел на эту сливку. Вот у нее, оказывается, пошли через всю сливу два волчка. Они, во-первых, в таких местах, где они затеняют другие ветки, а во-вторых, они ж не родят. А другие ветки я уже сформировал, вот, чтобы они раздваивались, расстраивались. Потом загущение вырежут, те, которые будут загущать. Но эти волчки явно не нужны. И вот я купил специально ножницы с таким механизмом типа домкратика, в которых не надо делать большое усилие. То есть они будут как бы в открытом состоянии, потому что когда вот так плотно их сжимаешь, руке тяжело. Вот хочу попробовать на этих волчках. Оп. Оп. И вот второй. Срезал, нечего делать. И, пожалуй, вот это загущение, которое тут в середину наросло, чтобы оно сок не впитывало. Вот. Так что ножницы эти работают.